Я считаю, что качество образования у нас ниже среднего. Кадров не хватает, учителя, преподавателей, грамотных, знающих. Это с одной стороны. То, что мы без изучения потребностей рынка труда готовим специалистов, они, конечно, остаются на улице. А есть вообще-то связка Министерства экономики, занятости, скажем, и вузы, и спецучилища? Вот именно этот связь формально существует. Ага. Но на самом деле, допустим, рынок труда кто изучает у нас? Я считаю, что 80%, которые поступают в вузы, они поступают именно для того, чтобы освободиться от службы в армии. Это довольно большая цифра. Да. Дело в том, что они думают, я буду в налоге работать, там кроме зарплаты еще имею дополнительный доход. Министр получал тогда, эти люди, 250, профессор получал 500. 2 раза больше, чем министр. 2 раза больше, чем министр. Я согласен, это правильно. Да. Всем привет! Подкаст-студия Академия трех медведей представляет цикл передач «История мировой экономики». Мы будем говорить об экономических успехах и неудачах стран и народов. Мы попытаемся найти ответ на вопрос, почему некоторые государства достигли экономического процветания, а другие до сих пор не могут выбраться из ловушки бедности. А также узнаем, насколько применимой может для Таджикистана быть история успеха более развитых стран. Некоторые эксперты считают нынешнее состояние в системе образования Таджикистана одним из ключевых факторов медленного развития экономической и социальной политики. Они утверждают об острой нехватке квалифицированных кадров. Проще говоря, в Таджикистане кадровый потенциал весьма низок, что не позволяет говорить о качественных изменениях в экономике и управлении. С другой стороны, высшие учебные заведения республики работают для себя, слабо ориентированы на требования современного рынка труда и готовят преимущественно специалистов, которые не в состоянии быть конкурентоспособными с их компетенциями и навыками. Так ли это на самом деле? Что происходит с современной политикой образования в Таджикистане и почему многие выпускников вузов не могут найти работу по специальности или вообще остаются безработными? Почему у нас еще не сформировался рынок частных услуг в сфере высшего образования? Эти и другие вопросы сферы образования мы хотели бы сегодня обсудить в нашем сегодняшнем подкасте с кандидатом экономических наук, доцентом Таджикского государственного университета коммерции Назрулло Сангиновым. Здравствуйте, Назрулло Сангинович. И нашим другом и коллегой, руководителем Центра свободного рынка Таджикистана Азизом Тимуровым. И напоминаю, подкаст подготовлен при содействии фонда Фридриха Наумана и Института открытого общества «Фонд содействия в Таджикистане». Выговорил. Теперь расслабимся и поговорим. Нынешний министр образования Мухаммад Юсуф Сайдали Имомзода на вопрос журналистов о том, почему в стране так много высших учебных заведений, а выпускники не могут найти работу, ответил, что Таджикистан – это страна, которая экспортирует рабочую силу. Однако не следует из этого другой вывод, что тот уровень компетенции, который дают в университетах, столь низок, что выпускники не могут получить хорошую работу по специальности у себя в стране, либо не способны даже быть самозанятым. И в этом случае низкоквалифицированная работа в качестве трудового мигранта – это тот уровень, на который выпускник может претендовать. Ну или складывается третий вывод, как у Азиза складывается такой вывод, что мы до подкаста говорили. Зачем идти в университет, а не пойти ли лучше в профучилище и работать уже с трудовой миграцией, как квалифицированный сварщик, каменщик или плотник, и получать гораздо более высокую оплату труда за рубежом? Прежде чем ответить на этот вопрос, я приведу одну притчу. Говорят, у китайского мудреца спросили, чем может государство пожертвовать в случае крайней необходимости. Мудрец ответил, сокращением армии – да, снижением темпов экономики – да, но ни в коем случае образованием. Согласен. То есть образование – это сейчас человеческий капитал, это самый главный ресурс в любой стране. И в развитых странах в валовом внутреннем продукте доля человеческого капитала составляет 70-80%. То есть это самый главный ресурс
который нужно использовать. Если мы как будем его использовать, качественно, некачественно, полностью, не полностью, от этого зависит именно уровень развития, социально-экономического развития страны. В связи с этим, то, что говорил министр образования, она, с одной стороны, верна, потому что наша страна трудоизбыточная. То есть у нас рабочих мест меньше, чем мы готовим кадров с высшим образованием. То есть мы должны готовить на экспорт рабочей силы. Однако экспорт рабочей силы тогда имеет ценность, когда эти рабочие силы качественные. То есть если качество образования хорошее, любой, который имеет знания, умения, навыки и компетенции, они могут и в России найти хорошую работу, и в Казахстане, и даже в Европе. Но я считаю, что качество образования у нас ниже среднего. Потому что у нас, мы правильно говорим, что кадров не хватает, то есть учителя, преподаватели, грамотных, знающих. Это с одной стороны. С другой стороны, это мотивация самих учащихся, родителей. Тоже нет такого. Но мне кажется, мотивация у родителей всегда амбициозна. Мотивация в чем заключается? Я об этом хочу сказать, что они дают себе детей в школу, но за качеством их образования, что они получают в результате учебы, никто не следит. Хотя у нас есть закон об ответственности родителей. Но этот закон не выполняется. То есть родителям достаточно просто формально отправить детей в школу или в вуз? школу. И почему сейчас в вузе, вот много вузов, такой вопрос был. В вузе может быть много, могут быть. Там тоже в Казахстане, в Кыргызстане, везде есть. Но дело в том, что кто поступает в эти вузы, и как они обучаются, какие компетенции получают. Они могут работать за пределами нашей республики, если мы готовим на экспорт. То есть, как говорил министр, на экспорт только как и товар. Мы готовим специалисты, это как товар. Качественный товар покупают. Некачественный остается. А может, не стоит думать, пока, прошу прощения, что перебыл, о экспорте рабочей силы, квалифицированно или малоквалифицированно, а подумать о создании тех условий, чтобы рабочие места создавались здесь, в Таджикистане? Или пока потенциал... Я согласен с вами, что потенциал выпускников высших учебных заведений, даже школ некоторых, желает лучшего, и они в будущем могут быть неконкурентоспособными. Возможно, их спасают другие ресурсы, не только интеллектуальные или что связано с компетенциями. Например, связи, определенный капитал или какие-то природные навыки. Но, тем не менее, здесь два вопроса. Либо мы экспортируем трудоизбыточные ресурсы, квалифицированные, тогда нужно думать о том, стоит ли сделать больше акцент не на высшее образование, потому что многие смотрят на это как на какой-то билет в светлое будущее, и там больше бюджетов выделяет государство, и более престижное. А вот, например, профтехучилища, ПТУ, они считаются каким-то местом, куда идут те, которым не посчастливилось, мягко скажем так. Может быть, стоит посмотреть, я хочу просто знать ваше мнение, может быть, правительство или Министерство образования стоит посмотреть об улучшении качества услуг или качества преподавания именно вот профильных техучилищах или там тех, которые готовят профессионалов, узких специалистов, даже тех же каменщиков, плотников, электриков, слесарей. Я понял. Значит, я тоже такого же мнения.
что за счет сокращения поступления в высших учебных заведениях необходимо увеличить поступление именно в училищах, колледжах, которые готовят электриков, сантехников, каменщиков и так далее. Дело в том, что и рынок труда и нашей республики, и России, где больше наши мигранты едут в Россию, в Казахстан, везде требуются эти специальности. Я могу привести... Не менеджера, не юристы, не экономисты. Нет, я могу привести пример, что в Москве я когда был, я видел, что человек с 2 дипломами высшего образования, он работает на рынке просто рабочим, а сантехник там в нескольких местах работает, получает почти 5 раз больше него заработной платы. Преуспевает. То есть здесь самое главное, должны мы изучать рынок труда, как внутренний, так и внешний рынок труда. Где что требуется. То, что мы без изучения потребностей рынка труда готовим специалистов, они, конечно, остаются на улице безработными. Или не по специальности, а должны опять пойти именно на производство, обучаться, и чтобы найти работу. Следовательно, здесь я соглашусь с тем, что за счет вот этих высшего образования, поскольку требования рынка труда больше вот этих средних специальных образований и среднем профессиональное образование, нужно развивать эту структуру. В чем же причина, что не идут среднеспециальные и профессиональные? Причина заключается именно в льготе по армии. То есть с вузов в армию не берут, поэтому все стараются поступать в вузы. Именно я считаю, что 80%, которые поступают в вузы, они поступают именно для того, чтобы освободиться от службы в армии. Это довольно большая цифра. Да, потому что и видно, когда вот преподаешь, сразу почувствуешь, что где-то 80% просто не то, чтобы пришли учиться. Муалим, прошу прощения, что перебил. Есть хорошая новость. Если, возможно, вы читали, что парламент принял постановление, то есть там есть несколько, я точно не могу назвать, как это звучит, этот закон, но суть его в том, что теперь уже не удастся откосить от армии. Что по-любому служить придется, даже если у тебя была военная кафедра в институте, ты все равно должен служить год. Нет, дело в том, что абитуриентов после окончания вуза, то есть когда он учится в вузе, его не берут в армию. Это не новое. Дело в том, что новое то, что даже и военные кафедры есть в вузах, тоже должны служить. Вот это есть новизна. А так, что после окончания вуза он должен год служить, это давно было. Если до этого было, что когда вуз заканчиваешь, и он должен год служить после завершения вуза. Это было. А что новое произошло? Оно изменило ситуацию? Дело в том, что вот вузы, которые имели военные кафедры, они освобождаются. Они уже получили офицера, если пошли дальше служить в качестве офицера. Теперь она была не обязательна. Сейчас это тоже обязательно. Должны те вузы, которые имеются военные кафедры, они тоже будут обязательно служить после завершения вуза. Но дело в том, что у нас вот сейчас высшее образование 2 уровней. То есть бакалавр и магистр. Вот смотрите, что получается. Бакалавр закончил, сразу опять-таки старается поступать в магистратуру, чтобы опять в армию не брали. Есть такие примеры. То есть
Бакалавр закончил, он мог работать. Это уже полное высшее образование считается, согласно закону, который правительство утверждало. То есть считается полное высшее образование. Бакалавр. Но все хотят магистратуру. И я сам преподаю магистратуру. Я просто студентов спрашиваю. Ну, честно скажите, кто из вас хочет дальше продвинуться, получить больше знаний, и кто именно для того, чтобы опять в армии служить? Представляете, 8 человек там были, 1 человек только сказал, что я пришел учиться. 7 человек сказали, мы не хотим служить. Вот, поэтому я думаю, что вот в Туркменистане там сделали так. Год служба для всех. Пока в армии не отслужил, не имеешь права в ВУЗ поступать. Мы можем Там, так сделать? Принять туркменский опыт? Я говорю, это что улучшит вот ситуацию? Улучшить ситуацию, по-моему, вот так Узбекистан сейчас уже такой, по этому пути идет. То есть необходимо такую ситуацию создать, что студент, который идет в ВУЗ, он не то, чтобы избежать армии, а чтобы получить образование качественное. Но то, что вы сказали, 7 из 8 человек пошли туда не за образованием. Да. Ну, я примерно говорю, может быть 70%, но все равно большинство. И вот последний тезис. Отмена призыва решит ситуацию в этом? Качество улучшится? Переход на более качественную профессиональную армию. Но когда нет потребности в призывниках, это улучшит ситуацию в образовании? Дело в том, что профессиональная армия, если создать, это самый лучший способ. Но для этого нужны очень большие финансы, ресурсы. Бюджет республики для того, чтобы создать и сохранить эту профессиональную армию, не хватает. Поэтому для нашей республики пока до этого легко. Поэтому будет продолжаться ситуация. ситуация. Да, если даже взять, например, тот же самый Никколо Макиавелли, он говорил то, что армия, профессиональная особенно, не должна застаиваться. Это ведет только к ухудшению. То есть, если у тебя есть профессиональная армия, она должна с кем-то воевать хоть как-то где-то. Ну, нам этого ничего не нужно. Но я совсем не понимаю, зачем такая милитаризация общества, чтобы все служили. Для чего? Я этого не понимаю, честно. Не служили. Дело в том, что это просто везде так есть, что служба, кроме вот западных стран, которые там профессиональные армии, те республики, которые из бывшего Союза, у всех так, все должны служить. Ну да, Советского Союза. Да, Советского Союза. Но это хорошо, но, допустим, служба в мирное время для того, чтобы научиться там все военные тактики и так далее. По-моему, вот... Очень слабо верится, то, что срочники учат военную тактику. Не, дело в том, что вот что-то разобрать оружие и так далее, и теоретически готовиться. По-моему, даже год хватит, как вот Туркменистан сделал для этого. Ну да. А 2 года, поэтому, может быть, сократить срок службы в армии, может быть, больше появляется желающих, чтобы в армии служить. Почему нет? Но, с другой стороны, я еще вижу в этом позитивная часть, позитивно для самих вузов. У них будет всегда высокий спрос на их услуги. То есть всегда будут абитуриенты, которые хотят, желают учиться. Независимо от того, понадобится это или нет. А вот мы недавно с Азизом, кстати, говорили в продолжение этой темы. Если бы мы как сидели в кофейне, пили кофе и думали, мечтали, что в нашей стране была бы такая, скажем, ваучерная система образования, при которой каждый вуз, каждая школа боролась бы за каждого ученика, потому что бюджет бы поступал не из казны, а чем больше у тебя пришло учеников, тем больше ты, соответственно, получишь бюджета. Эта бы система намного улучшила ситуацию, которая есть сейчас.
Вообще-то ваучерная система образования там можно организовать, но Министерство образования об этом говорили уже. Уже давно говорят, но до сих пор не перешли. Это подушевое финансирование. Да. Подушевое финансирование и ваучер почти одно и то же. То есть на Западе ваучерная система по-разному. И есть сторонники, и противники, но некоторые выделяют ваучер родителям. То есть эту сумму дают родителям, что вот для того, чтобы ваши дети обучались там-то, там-то, там-то. В некоторых странах ваучеры выделяются школам. То есть сам школа, сколько ваучеров получил, и государство выделяет средства туда. Что я думаю здесь? Вообще-то в условиях рыночной экономики государство должен быть заказчиком образовательных услуг. То есть в качестве заказчика. Почему государство должен готовить кадров для частных предпринимателей? Он не должен Особенно высшего образования. То есть государство этим не должно заниматься? Нет. Бюджет государства, дело в том, что вот рынок труда, когда изучаем, есть государственные предприятия, государственные организации. Если было у нас нормальное изучение рынка, то есть соответствующее, то в государственных предприятиях, организациях, то, что сколько кадров нуждаются, бюджет выделяется на то, чтобы кадры готовить для государственных учреждений и предприятий. Правильно? Особенно высшее образование специалистов. А здесь в основном что? Государство должен педагогическое образование, все это государство должно готовить. Но, допустим, экономистов, юристов готовят для семей, для частных предпринимателей. Почему бюджет должен тратить на эти деньги? Деньги должны быть затрачены в зависимости от того, что потребности самого государства в этих кадрах государственных предприятий. А кто должен готовить, я прошу прощения, юристов, менеджеров? Рынок? Частный бизнес? Частный бизнес. То есть он должен Мы не можем привлекать их для того, чтобы подготовить кадров. Вообще-то вот, советская система образования в чем? Фонд подготовки кадров в любых предприятиях было 2% средств выделялось на фонд подготовки кадров. Любого предприятия. За счет этого готовили кадров для него же. А у нас из бюджета готовят, раз бюджет готовит, он должен распределять эти кадры. Раз он готовит за счет бюджета, он должен трудоустроить их, чтобы они работали на государство. То есть государство должно говорить, мы изучили рынок, нам необходимо, грубо говоря, 5 каменщиков, 2 юриста, 10 медиков. Все, вот. И Министерство образования должно сказать, окей, вот, мы готовим вам специалистов. Но этого не происходит. Этого нет. У нас что? Вузам государственные места выделяют, так? Государственные места. Бюджетные места. Бюджетные места. Да. И эти бюджетные места финансируются за счет государственного бюджета. Так? Я знаю, что государство должен обеспечить среднее образование полностью, потому что это обязательное, это... Но вузам, когда поступают в вузы, государство должен в пределах своей потребности, своих государственных предприятий, учреждений выделять бюджет.
А частные предприниматели договорной. Договорной должна остальное все поступать по договору. Это тебе нужен лично для тебя, сам платишь. Для фирмы пусть платит, если кадры. Тогда и требование будет другое. Допустим, для себя он готовит кадры, он должен ее трудоустроить. Эта фирма будет контролировать, как преподают, кого готовят, хорошие специалисты или нехорошие, и будет конкуренция. Потом подушевое финансирование этого учебного образования. В чем заключается суд? Суд заключается в том, что государство не выделяет частные вузы и государственные вузы. На Западе и Россия такой же сейчас. То есть это означает, что студент, допустим, наш университет, коммерческий университет, является, по существу, все договорной. Бюджетных места нет. Но студент, абитуриент, который сдал документы, первый выбрал коммерческий университет, хотя договорной. Так? Если он получил проходной балл, высокий балл, который государство тоже эту специальность заказывает, государство места тоже есть. То есть деньги бюджета должны идти за студентов. То есть туда поступил, за этого есть подушевое финансирование ваучерное образование. То есть эти средства за студентом должны перечисляться в коммерческий университет, хотя бюджетные места нет. И в том случае, если студент достойный. Да. Как стипендии получают, так? Сдают зарубежные вузы и выигрывают стипендию. Здесь то же самое. Он хочет там учиться, он знает, что где-то в коммерческом или другом университете, который нет бюджетных мест, там лучше готовят. Он сдал документы туда, первым в списке идет там. Он там получил проходной балл. Государство должен финансировать этого студента, где бы он ни учился. Ясно. Вот. Муалим, когда я обсуждал с Искандаром этот вопрос, я исходил из того соображения, что человек или его родитель, или абитуриент, располагая каким-то ваучерным сертификатом, предположим, имеет деньги, имеет преимущество тем, что или школа, или высшее учебное заведение начнет конкурировать за его деньги и предоставляет более качественные услуги, старается быть отличим от других вузов. Так ли это? К этому ли приведет? Приведет ли к улучшению, если мы примем или как даже пилотного проекта ваучер-систему или в школах, или в вузах? Здесь у меня свое мнение это в вопросе. Дело в том, что если мы будем выделять ваучер родителям, я не уверен, что родители будут эти деньги тратить на образование. Большинство из них. Это типа материнского капитала, что ли? Да, типа этого. Да. Я думаю, что здесь, если даже переход на ваучеры должны выделяться государством наиболее бедных слоев населения. Иметь социальный аспект. Социальный аспект должно иметь. То есть, как сейчас есть квота президента, да? По такому принципу, что наиболее бедных слоев населения и на конкурсной основе. Дело в том, что там еще есть, которые вообще, может быть, неграмотные школы как-то. Поэтому здесь на конкурсной основе бедным слоем населения, потому что богатый и сам выберет любую школу, сам будет платить. То есть здесь нужно определить границу, кому выделят ваучер первый. То есть сколько получает, допустим, эта семья доход и хватает ли для образования детей. Необходимо учесть фактор многодетности. То есть
Семья получает доход, который за счет его дохода он может оплатить только стоимость одного, чтобы учиться, а остальные остаются. То есть мы должны определить границу, какова семейный доход и кому выделять ваучер. А есть вообще-то связка Министерства экономики, занятости, скажем, и вузы, и спецучилища? Вот именно эта связь формально существует. Ага. Но на самом деле, допустим, рынок труда кто изучает у нас? Министерство труда и занятости говорят, что мы изучаем. Так? Угу. Министерство экономики тоже. Но прогнозы, которые мы видим, прогнозы, которые они делают, они основаны на методе экстраполяции. То есть прошлые тенденции переносят на будущее. На будущее. А раньше, вот что мне нравится, вот когда был Советский Союз, у нас даже в республике был целый институт изучения и конъюнктуры спроса, так, сенатура, еще и Министерство труда тоже, институт по изучению рынка труда. А сейчас вот такие институты, которые изучают рынок труда, отсутствует у нас почти. Министерство труда, там говорят, что мы изучаем рынок труда, но вот исходя из этого, я думаю, что у нас потребности рынка труда, когда при поступлении в вузах, училищах, недостаточно изучаются. То есть поэтому получается, никаких что социальных исследований нету, все это хромает. Да, просто научных исследований, которые будут связаны, хотя бы сейчас вот некоторые вузы создали отдел, ну этого тоже сейчас, отдел маркетинга. Угу. Вот отдел маркетинга должен заниматься изучением рынка труда для своего вуза, где можно строить. Но эти отделы не работают. Поэтому связь с рынком труда очень слабая. Сейчас, самое главное, мы готовим для рынка труда, мы изучаем. Мое мнение такое, что вот где мы должны смотреть. У нас мигранты в России, Казахстане и так далее, надо смотреть, куда идут, где требуется дополнительная рабочая сила. И у нас должна, я думаю, в перспективе нужно создать такую систему, может быть, Министерство нашего образования и труда с российским, с казахстанским, единую базу данных. То есть база данных, где в Казахстане сколько, какие специальности, есть свободные рабочие места. В России какие специалисты не хватает. В Казахстане не хватает, в Таджикистане не хватает. Чтобы если была единая вот эта база данных, то здесь и наши республики смогли бы посмотреть, исходя из этого, готовить специалистов. Но это же не престижно получается. То есть вот молодой человек, нет вот этой культуры, что все профессии важны, все профессии хороши, да? Да. Ему говорят, пойдешь учиться, не знаю, там, каменщик, ну, то крутой художник, там, не суть, сантехник, $30 одна точка зарабатывать потом, да? Или идти в налоговую учиться. Он скажет, я пойду в налоговую Или учиться. Или в таможню пойду учиться, да. Учиться на прокурора. Все, я все вот таким буду. Опять же, вопрос корочки и самой системы. То есть эти профессии, они просто на слух молодые. Да, не престижны для ребят, даже учителя. Вот вопрос, о чем мы с тобой спорим. То есть ребята не идут учиться на педагога, потому что они считаются непрестижными. Я думаю, что они для молодых людей. Престижны тогда, когда выйдут на рынок труда и начнут зарабатывать. Нет, престижные. Сейчас вот они все равно поймут, что вот многие экономисты сейчас заканчивали. Или некоторые собственные дела открывают, или остальные без работы. Да. Мы даже провели, у нас один проект был, анализировал, опрос провел. 52% выпускников экономических вузов писали, что не работают по специальности.
То есть 52% это, я думаю, что это еще примерно, даже я считаю, что больше. Они не находят работу по специальности. Здесь у нас. То есть рынок заполнен этими специалистами. Юристов тоже. Да. Заполнен рынок. Точнее, перекошен только в одну сторону, скажем так. Да. В некоторых местах наблюдается Дело в дефицит. том, почему престижный, здесь то же самое, что экономист, ну, это нужная профессия, потому что даже сельское хозяйство, куда бы ни пошли, экономические знания нужны. Даже я помню, что когда при Советском Союзе первый секретарях райкомов всех заставляли получить экономическое образование дополнительно. Потому что руководитель должен знать экономические показатели. Любой руководитель. Потому что он будет иметь дело с доходами, расходами и так далее. Отлично. С этой стороны, что можно выпускать экономистов по желанию, юристов. Но у нас не развита пока система семейных юристов. Для этого нужен развитие более высокой социально-экономической. Семья могла оплатить услуги юриста. Ясно. Но здесь о чем идет речь? Вот эти просто, я думаю, что экономисты, юристы, дело в том, что они думают, я буду в налоге работать, там кроме зарплаты еще имею дополнительный доход. Но это не всем дано. Да, юристы тоже так думают, так? Финансисты, все это. Но что я думаю, в политике здесь мы хотим изменить? Вот заработная плата. Мы хотим, сейчас мы перешли, президент нашей республики, уважаемый Молли Рахмон, несколько раз повторял, политику в сфере образования – это укрепление ресурсной базы всех уровней образования, повышение качества образования и выход на международное образовательное пространство. Если так взять, политика очень четко указывает, мы должны повышать качество, мы должны укреплять ресурсное обеспечение, мы должны еще готовить для других. Малим, если позволите. Но Да. сейчас, реализация этой политики, политика это одно, формулировка политики у нас нормально, все охватывает все стороны. Но реализация политики зависит от выполняющих эту политику. То есть от вузов, от Министерства образования, от местных властей, которые вот школы если. Чтобы достаточно было и контроль, и то есть помощь, чтобы достичь этой политики. Есть статистика вообще, сколько налоговиков мы выпускаем? У нас столько, мне кажется, у нас столько предприятий в стране нет, чтобы их обслуживало такое количество налоговиков. У нас нет столько предприятий, чтобы их обслуживало такое количество юристов. Что они все делают? На что они все рассчитывают? Неужели, когда человек поступает учиться, да, он считает то, что я стану хорошим налоговиком, я поднимусь по службе, при этом не всегда хорошо учится, потому что когда мы приходим в налоговую, мы понимаем, что человек просто молодой, особенно персонал, да, то есть не знает своей профессии и тупо считать не умеет. И везде вот этот проблем, но они все равно упорно идут в налоговую, юристы, даже в медиков уже столько, наверное, не идет, хотя ты опять же приходишь в больницу, не хватает персонала. Да. Хотя каждый год поступает 2500 человек. Или хватает, но ты им не доверяешь. Тоже, да. Да. Иначе как это объяснить то, что мы всегда стараемся найти лучших учителей или лучших врачей, ищем, звоним знакомым, порекомендую кому-нибудь. Ведь это тоже изъяны, провалы системы, когда нет доверия к самому институту образования, когда ты можешь в любую школу или в вуз пойти, и ты знаешь, Ты идешь к учителю. стандартное качество везде одинаковое, и она более-менее удовлетворительная. Нет, ты ищешь лучшего учителя, готов ему доплачивать. Вот моего ребенка полечили, поучи.
Я вот хотел бы поговорить... Да. Не, я просто Не, давай. возмущался. Да, это накипело и мне, и у Искандара. Я бы хотел бы, чтобы мы немного пошли по... Это много вопросов осталось. Я хотел бы, чтобы, если возможность, есть кратко ответить. Вы упомянули про насчет качества. Вот единый тестовый центр, если он так же называется. Первоначально мы, когда вы с вами 3 года назад встречались, обсуждали этот вопрос, он был задуман как институт или как организация, которая начнет фильтровать, отсеивать и тем самым повышать качество, интеллектуальное качество учащихся, то есть лучшие из лучших будут поступать в таджикские вузы. Ну, по принципу, например, ведущих вузов мира, когда количество процентов зачислений очень малый. Например, 8-10%. Чем выше, тем это показывает, что университет не престижный или не очень хороший. Но прошло 3-4 года, и, по сути, тот, кто хотел учиться, он прошел. Вот этого фильтра, который бы выбирал лучших, отсеивал, а всех остальных оставлял за бортом, он как-то не работает. То есть идея провалилась тестового центра. Дело в том, что вот первый год, когда тестовый центр работал, Да. там более нормально и прием был. Ага. А потом уже начали... Тестовый центр – это хорошая идея. Дело в том, что в вузы поступают там по знакомству. Да. Но тестовый центр, сейчас его перевели при правительстве. Но дело в том, что где бы ни был тестовый центр, есть одна планка. То есть планка установлена, кто поступил, кто не поступил, все сразу будет видно. А у нас недостатка вот в последние годы этого тестового центра заключается в том, что планку ставят самый высокий, на уровне даже европейских вузов. Хотя знают, что в средних школах у нас качество ниже. И если такую планку поставить, там может никто даже не поступить, даже хотя бы 10%. Так и есть. Первую планку, когда ставят, поступает очень мало. Потом уже начинается вторая планка. Говорят, вот вы проходили, особенно бюджетные места. Потом снижают эту планку. Опять. Вот отсюда я думаю, что вот здесь есть возможности, появляются возможности для коррупции. То есть, когда первый раз не поступили, но второй планку, когда устанавливает, думает, лучше надо найти кого-то, чтобы... Из этого центра тестирования? Чтобы он помог. Третья планка, так, уже 3 планки. Это уже низкий, даже 50% этого балла нельзя. То есть это самые низкие оценки, которые проходят почти все. Тоже есть возможности уже для... По сути, этот фильтр оценивания лучших из лучших не работает. Да, дело в том, потому что их нет. Здесь что нужно делать? Планка завышена была. Изначальная планка была сильно завышена. Дело в том, что здесь нужно, с учетом того, что какой уровень у нас школьного образования, нужно определить планку. Пусть будет это средний. Да. Это средний, но только одна планка. И не опускать. Сколько, да? Прошли высшее образование, пожалуйста. Другие отсевят, пусть идут в профтехучилища, колледжи и так далее. Ну, смотрите, это похоже на ЕГЭ. Когда в России ЕГЭ ввели, почему-то регионы типа Кавказ, Дагестан 100% все сдали. Что? Неужели? Как так, да? То есть тут люди с ума сходят, учатся бедные, думают, как сдать ЕГЭ, а там 100% все сдали. Не, у нас вот тестовый центр, вот эти планки, снижение планки, это нежелательно. Но сам тестовый центр – это хорошая идея. Да, хорошая идея, но пусть будет одна планка. Пусть изучают наших школьников средние знания хотя бы. В чем причина того, что
и дети, их родители не считают образование таким как бы социальным лифтом в будущее. То есть я спрашивал, я иногда тоже веду вот беседы или преподаю с молодым ребятам и говорю, вы видите связь, прямую связь между образованием, знаниями, компетенциями и успешной жизнью, например, хорошая зарплата, доходы и так далее. Большинство не видят этого. То есть они говорят, и они очень правы, говорят, что, например, я хорошо учился, а какой-то мой однокашник, двоечник, живет лучше, чем я, у него хорошая работа и больше почета и уважения в обществе. Потому что двоечник изначально кризис-менеджер, понимаешь? Проблема отличников в том, что они отличники. А двоечник, он же всегда думает, как выкрутиться, тройку там получить. То есть он уже кризис-менеджер, он шустрый. Прежде всего, здоровая конкуренция, это значит, что не то, что ты откуда, ты мой родственник, не родственник. Значит, здоровая конкуренция будет тогда, когда рыночная экономика идет в полном объеме, то есть охватывает все. Даже есть такое высказывание, что американцы говорят, что Форд своего сына выгнал с работы, сиди, я тебе дам, говорит, найду. И покушать, и все, одежду. Не мешай моему бизнесу. Вот, когда будет рыночная экономика развиваться, совершенствоваться до этих пределов, тогда, может быть, будет, все будут искать хорошего специалиста. Рыночная экономика, здоровая конкуренция, отсутствие коррупции. В этом случае все начнут хорошо именно что учиться. Доходы, поэтому здесь зависит от того, что какова у нас рыночная конкуренция. Какая среда жизни. Какая среда жизни. Да. От этого зависит. У вас был вопрос, я слышал, что как в Союзе было, почему, Да. и сейчас почему. Да. Я думаю, что при Союзе почему там заинтересованность в учебе, потому что там было государственное распределение. Ты заканчиваешь, Ты знаешь, что тебя ждет работа. ты как знаешь, вы говорите. что работа Да. ждет тебе, и знаешь, что если ты отличник, получишь распределение, идут таким образом, что отличников лучшие места работы, двоечников похуже место работы. Это распределение уже дало понятно с первого курса, что если я буду хорошо учиться, я могу работать даже в министерстве или в другом хорошем месте. А сейчас этого нет. То есть мы не знаем, куда мы идем, где трудоустроимся. Потому что сами платят договорники, государство платит, но государственные места. Он должен быть распределен. Вот педагогический университет, да, педагогический закончил, он должен по направлению государства идти в школу. Но не идет Даже- в школу. Нет, даже идет там, берет справку у директора, что мест нет, и освободился, и идет на рынке сидеть. Как и медицинский институт, они же должны практику проходить еще. Вот После. в чем проблема в чем? Проблема в том, что сейчас вот кадровый потенциал мы говорим. У нас кадровый потенциал достаточно, но не хотят по этой специальности, которые готовили их, работать. Дело в том, что Непрестижно. низкая оплата труда. Кто идет в школу работать за такие-то гроши, когда не хватает на жизнь? Он пойдет в другое место. Даже вот некоторые даже профессора, я видел, что после работы сидят на рынке, потому что не хватает. Дело в том, что здесь... Профессора вузов. Да. Потому что на жизнь, если не хватает, он уже вынужден. Поэтому здесь мы говорим, почему на инженера не идут. Да? Сейчас мы переход, президент говорил, что переход от аграрно-индустриального в индустриально-аграрную страну.
Это значит, что больше мы должны, сейчас требуется инженеров, информатиков, так? Компьютерщиков, все это, чтобы развивать промышленность, не отрасли. Для этого нужны нам инженеры, то, что технические науки больше развивать. И в своем последнем выступлении тоже президент республики говорил, что необходимо повысить уровень преподавания естественно-научных, технических и математических наук, то есть точных наук он назвал так. Но дело в том, что за какие ресурсы, из каких ресурсов состоит преподаватели, которые сейчас преподают в школах, очень слабые знания самых этих математиков. Английский в сельских местностях, английский язык, русский язык говорят, да? В сельских местностях даже не хватает учителей, ни русских, ни английских. Сейчас из-за нехватки кадров, да, в сельской местности, почему школьники слабые поступают? Кроме вот тех, которые обучаются в лицеях, вот городских, да, частных, и вот, допустим, президентский лицей, они дают, Хатам Пиве и так далее. Где хорошо платят учителям. Да, где хорошо платят там, учителям. Где плохо платят. Там, да. Там слабые учителя. Там и хорошо подготовленные поступают. Чисто хотя бы субъективно, предположительно, какая сумма должна быть у учителей, зарплата месячная, чтобы он хорошо работал, чтобы он не был задействован в каких-то коррупционных вещах, просто не брал взятки или не стимулировал студентов. Я тебе могу сказать. То есть какая должна, на ваш взгляд, должна быть нормальная зарплата учителя школы или учителя вуза, чтобы он полностью посвящал себя и выполнял свою работу более качественно? Просто цифру я вот хочу узнать. От 4000 выше. От 4000. Не ниже 4000. Я думаю, что 4000. Это минимальное. Минимальное. Чтобы начинать с 4000. Но дело в том, что даже вот у нас зарплата несколько раз повысили, но я думаю, что как в России это делается, в странах, индексации зарплаты даже у нас нет. У нас цены возрастают, то есть суммы падает, да? Да. Ежегодно должна быть индексация заработной платы с учетом вот индекса инфляции и цен. Цены опережают быстрее, да, чем быстрее. рост зарплат. Поэтому с каждым годом становится хуже, потому что цены росли, индекс возрастает, инфляция растет, а зарплата то же самое. То есть покупательная способность рубля снижается. Поэтому индексация обязательная процедура должна быть, что учителям особенно. Но дело в том, что вот я помню, что в Союзе что было хорошо. Министр получал тогда в Союзе 250 рублей. Этот профессор получал 500 рублей. 2 раза больше, чем министр. 2 раза больше, чем министр. Я согласен, это правильно. Да. Вот здесь, смотря от того, что какая трудоемкость работы, должна быть и оплата труда. Вот сейчас мы говорим о том, что почему у нас идет на экономистов, юристов и так далее. Там знают, что если что, там находят свои работы, свое дело откроют. Если заработная плата инженеров, так, техников, вот те, которые нужны рынку труда, повысили бы по сравнению с экономистами, юристами в 2 раза, то больше конкурс было на технические специальности, которые нам нужны сейчас. Согласен. На рынке. Но у нас этого нет. Поэтому все идут
больше, но раз я экономист, финансист, даже если не найду работу здесь, я могу собственное дело открывать, там свой отдел или банк, или что там. Вот об этом думает сейчас молодежь. Поэтому нужно как-то приоритет ставить, какие специальности, какие... Если, допустим, знают, что технический вуз закончил, инженер получает 5000 рублей, абитуриенты туда пойдут. Но после окончания, допустим, экономист получает 2000, я получу 5000, лучше я пойду учиться туда. Поэтому здесь тоже... Вопрос мотивации. Мотивация должна быть. Что касается мотивации, ну, у нас много времени осталось, но все-таки, а у самих учителей из-за всей вот этой ситуации руки не опускаются, нету такого, что я не хочу. Вот как учитель пения в любой школе. Он же не будет заставлять учить ноты, выводить ноту. Ну, пришел, знаешь, все, не надо. То есть, как бы там ни пел, не поет. А сейчас такое ощущение складывается, что у учителей у самих руки опускаются. Все переполнено, школы переполнены, а учиться в вузах вообще, вы говорите, 7 человек из 8 от армии просто косят. А ты же хочешь учить чему-то человека. Да. Получается, твой труд просто уходит в пустоту. И, правильно. Здесь дело в том, что вот здесь, я думаю, что здесь нужно Министерство образования. Здесь необходимо, чтобы вот это есть у нас показатель. Везде его показатель качества – это успеваемость для вузов. То есть там есть норма. Успеваемость не должно быть в первый экзамен, когда сдается, не менее 60%. К чему это приводит? Приводит к тому, что если не 60%, допустим, 3-4 человека в группе знают, остальные не освоили, все равно должен 60% довести этот преподаватель, поставить оценку. По сути, рисуют цифры. Да, знает, не знает. Это требование министерства. Везде это сняли. В Европе это показатели качества, вот успеваемость, которые есть, она нету сейчас. Вот дело в том, что раньше при Союзе даже этого не было, что даже иногда вот когда повысил успеваемость, я помню, 1-2 года делали так, что преподаватель, который больше двойку поставил, его заплатили за то, что он держит. Что он суровый. Да, суровый. Поэтому здесь вот это, в основном показатели качества это трудоустройство. Да? Компетенции, навыки, умения. Вот Союз мы хвалим, но в Союзе тоже было недостаток в том, что при Союзе мы получили знания. Знания самые хорошие, даже больше, лучше, чем европейцы. Можете сказать, в чем был плюс и минус советского образования для меня, который часто об этом слышат, но я никак не могу взять в толк, почему люди так ожесточенно ругаются в социальных сетях, в комментариях, называют друг друга самыми последними словами, потому что и прочее. Просто хочу знать. Сейчас же сказали, зарплата была выше. Зарплата была выше. Давайте по пунктам. Смотри, зарплата была выше. Зарплата была выше. Выпускник знал, что его ждет работа. Выпускник школы знал, что его ждет институт. Престиж учителя был высок. Да. Сейчас он не такой высокий. Да. Его зарплата была выше. Ученики стремились учиться больше. Потому что если он хорошо учится, он хорошую работу найдет. А если в общем посмотреть на систему? Дело в том, что я вот плюсы сказал, что... Плюсы, да? Плюсы. А минусы? Минус в том, что советское образование дало знания. Фактологический материал. Материал только знаний, то есть знания, умения, навыки, компетенции. Мы получили очень хорошие знания, потому что теоретически у всех требовали теоретических знаний и марксизма, и ленинизма, и все то, что касается этим. Так. То есть практически
и направленность. Только задачи решат, и места практики были уже определены. Это очень хорошо. Ясно. Но чтобы стать высокоспециализированным, то есть с расширенным кругозором, этого не было. Чтобы знать, гибкими не были. То есть они знали, но их не учили Их не учили, мыслить. не Мыслить? учили творческим мыслить Не учили и творчески да, быть гибким, чтобы переходить на другую работу. То есть рыночная экономика что? Рынок ежедневно меняется. Мы должны готовить специалистов гибких, которые они могут сразу повышать. Поэтому сейчас возникает проблема образования во всю жизнь, в течение жизни. То есть закончили, диплом есть, все, я буду работать. И советское образование такое было. Все. Там преподаватели имели свои повышения квалификации, иногда отправляли работников тоже на повышение квалификации в Москву и другие города. Но это через 5 лет. За 5 лет рынок меняется 10 раз больше. То есть здесь насчет гибкости, насчет узкой специализации, вот это было недостатком советского образования. И третье, то, что у нас сейчас кредитная система образования, говорим, перешли. Сейчас критикуют очень многие, что там советский был лучше. Дело в том, что раньше, до Советского Союза, все пользовались кредитной системой образования. Где? Везде. И вообще эта кредитная система началась с Востока. Вот наши в Бухаре учились, да? Учились в Бухаре. То есть принцип кредитной системы то, что пока эту тему, которую вам дали, не изучил полностью, не сдал, на следующий не приходишь. Понятно. Когда в Бухаре учились, некоторые 12 лет учились, некоторые 20 закончили. А у нас что? У нас не эти требования кредитной системы просто не выполняются, а говорим, что это качество не дает, ничего не дает, там советское было лучше. Если это система, советская система, это не советская, это германская система. Немецкая система, которую Советский Союз взял, внедрил у себя. Если было это хорошее, на сегодняшний день система, Германия бы не отказала от этих систем. Да. Но сейчас получается, мы просто везде, как вы сами говорите, рисуем, да и все так. Главное не испортить статистику. Вот и поэтому каждый раз рисуем новые цифры. Если это показатели успешности работы, то да. Нет, у нас везде. Показатель успешности работы, это вот, как вы правильно сказали, это то, что абитуриенты, которые закончили вузы, не находят себе работу. Вот показатель, да, самый главный. Они остаются без работы. Хотя цифры рисуются... Да, результат, это результат. А вот цифры все рисуются радужные, все хорошие, а по сути-то нет. Поэтому это все лишь бы не портить статистику. Поэтому здесь, вот, говорим сейчас, но везде хвалим. Мы перешли на кредитную систему, Болонскую декларацию. Болонская декларация имеет право подписать та страна, которая требования, его основные принципы требований соблюдает. Казахстан вошел, Россия вошел. Кыргызстан подал заявку, но его не приняли, потому что там тоже некоторые принципы требований не выполняют. А Таджикистан? Таджикистан нет. Таджикистан, мы ходим в Болонский процесс, это наша политика, который президент наш говорил, что нужно войти в Болонский процесс. Но чтобы подписать Болонскую декларацию, войти в это пространство, нам нужен его требования выполнять. Поэтому здесь что не хватает у нас? У нас дело в том, что кредитная система в Америке тоже 4 года, так? Но в среднем по статистике заканчивает бакалавриат
степень бакалавриат за 7-8 лет. Среднюю. То есть никто за 4 года почти не заканчивает, кроме лучших. А у нас все что? За 4 года Сроки. вы должны, Все сдают в сроки. должны все заканчивать. Не портите статистику. Ясно. Да. Мы все молодцы. Поэтому здесь что требуется? Вот я даже Министерство образования даже говорил, что кредитная система требует, что если, допустим, у него договорной, да, у него оплата хватает, чтобы изучать два предмета. Почему у него деньги не брать за эти 2 предмета? Пусть учится 7 лет, 8 лет. Это его дело. Он, допустим, среднюю школу, он закончил еле-еле. И поступил в ВУЗ. Ему трудно освоить 7-8 предметов за один семестр, Да. 10 предметов. Да. Поэтому слабое у меня школьное образование, я хочу взять 3-4 предмета. Это разрешается везде. А у нас этого нет. Нет, просто вы должны все учебный план. Даже то, что не входит в специальность. Да, ну, поэтому здесь нужно как-то гибко отнестись к требованиям кредитной системы образования, чтобы почему им не дать возможность? Он, допустим, в кредитной системе образования вообще-то, я говорю, нет такой понятия отчислить за 3 академическую задолженность. Нету такого понятия. То есть взял сколько кредитов, ты просто не за 4 года заканчиваешь. Отчисление только есть за нарушение трудового или внутренний распорядок и так далее. А так хочешь 3 предмета бери, хочешь 2 предмета за год. Это то, как должно быть в идеале. Да, так должно быть. Подкаст подготовлен при содействии фонда Фридриха Наумана и Института открытого общества «Фонд содействия в Таджикистане». Всем большое спасибо. Спасибо, Всем Малик. пока.